Представляю вашему вниманию золотой рецепт от кашля на основе молока. Известно с давних времен, что молоко является уникальным продуктом, которое заменить просто невозможно. С детства помним, что молоко, масло и мед – это ценнейший рецепт, пришедший к нам из древних времен. Оказывается, этот рецепт сегодня люди несколько изменили, и не зря. Эффект от него просто потрясающий. Итак, рецепт на здоровье. Ингредиенты. Молоко цельное, желательно домашнее и не обезжиренное, 1 литр. Лук репчатый, 1 средняя по величине головка. Мед натуральный, 1 столовая ложка. Масло сливочное, жирное, столовая ложка. Сода пищевая, щепотка на кончике ножа. Коньяк, 1 или даже 2 столовые ложки. Все, приступаем к приготовлению. Молоко закипятить, добавить луковицу, разрезанную на 4 части, варить на медленном огне минут 5. Когда молоко остынет до 60 градусов, можно положить 1 ложку меда, затем ложку масла, маленькую щепотку соды пищевой, но не переборщите, пить будет неприятно. Теперь влейте 1-2 ложки коньяка. Гарантирую, что перестанете кашлять и почувствуете улучшение уже на следующий день. Лучше пить на ночь. Не болейте.